Бутылку пива дать, бутылку пива заведешь. Лёх, возьми это рукой, закрой. Сверху? Да. Серёга, ускорительный мотор срабатывает, посмотри. Да, вроде срабатывает. Да, давай. Прикрой рукой. Прикрыл. Давай. Обороты держит. А? Не дымит. Это хорошо. А? Ну пока выгорела хуйня вся. Пленка этот. Ну как? Как? Машина зверь. Запорожец не попадает. Да. Давай, Борюсик. Да. Давай сюда.